Сегодня Международный день объятий. Согласно традиции праздника, заключить дружеские объятия можно даже незнакомых людей. А праздники подробнее в последнем материале нашего выпуска Оставайтесь с нами. Праздник появился в 70-х годах 20 -го века, сложившей в студенческой среде западноевропейской молодежи. Но точные обстоятельства его появления неизвестны. Именно в этот день парни и девушки заключали свои объятия друг друга безо всякой интимной подоплеки обнимаемся тогда, когда хорошее настроение. Мне, допустим, я люблю обниматься со своим племянником. Он очень добрый, маленький, ему два годика, и когда он обнимает, кажется, как будто весь мир такой прекрасный. я так думаю, что это передача части своего тепла, души, настроения. Это такой ритуал. С мамой, когда маму вижу, очень редко сестры, также и подруги. По своеобразному поверью, во время дружеского объятия люди обмениваются душевным теплом. Существует и научное обоснование полезности объятий. Дружелюбные прикосновения повышают иммунитет, стимулируют центральную нервную систему, повышают в крови уровень гемоглобина, а также гормона, вызывающая благожелательное расположение к другим людям. Приятно то, что празднование 21 января не потребует никаких материальных затрат. Вам стоит лишь щедро наградить своим теплом всех, кого посчитаете нужным. Поздравляя с праздником, подарить своим близким и любимым людям объятия в знак теплого отношения к ним. Напомнить тем самым о своих искренних теплых чувствах. Аймтора Абдина Диас Муханов Бауржан Магомбетов Пятый канал.